Идет одолень на поляне среди величавой дубравы, где в назначенный час заповедный зарю обнимает заря. Раскидала поля свои словно ромашковые сарафаны, и милее любых самоцветов ей связка рябиновых бус. По весне возвращаются птицы, покинув заморские страны. Даже им непрекаянно снится земля под названием Русь. Хорошо, я сейчас дойду до нее. Ты услышишь мой голос. Извиняюсь, забыла. Много лет ездила поездом по своим рабочим делам. И вот, видимо, просто воспоминание называется «Воркута, Москва». Огоньком зелененьким семафор таращится, вдоль железки северной шелестит листва. То до каждой станции черепахой тащится, то чуток разгонится Воркута, Москва. Тепловоз басистыми загудит настройками, от перрона медленно тронется состав, соберет билетики проводница бойкая и уйдет служебная за день под устав. Просто облегчение, тапочки домашние, с сердцем соревнуется перестук колес. Юбка укорочена, губы чуть подкрашены, да в пучок затянута прядь густых волос. Наизусть все станции в этом направлении, как колеса крутятся, да летят деньки. Едут летом с севера в основном семейные, а зимой челночники да вахтовики. В тамбуре компания, не было бы кипишу. Ресторан работает, ходят все подряд. Снова будет клеиться пассажир подвыпивший. Только вот не хочется вызывать наряд. Ох, сама намучилась вот с таким, до смеху ли. В рейс идти, а он в запой, всех друзей к столу. А второй не пьющий был. Только раз приехала, да нашла заколочку в спальне на полу. Пусть, легко отделалась, это перемелется. Веселей случаются у других дела. Вон, к примеру, осенью у Танюхи, сменщицы, молодого хахаля дочка увела. Полустанок маленький, домики убогие, безбилетной стайкой к югу молодежь. Взять, да сядут в Вологде ревизоры строгие, их и не разжалобишь, и не проведешь. Принесет напарница новости последние, промелькнет заброшенный старенький вокзал, торопливо пробежит Леха из соседнего. Да чего же синие у него глаза? Было или не было? Если было, сгинуло. Как-то раз замешкалась у него в купе. Только с ночки краденой дней немало минуло. Лишь кивнет при встрече, не зовет к себе. Обижаться стоит ли? Обещаний не было. Но на стук с надеждой открывала дверь. Ни за кем до этого, отродясь, не бегала. Тут же, как попутала, совестно теперь. Ну и черт с ним, с Иродом. Ни судьба не сбудется. В 35, да сколько их встретится еще? Только годы катятся, как колеса крутятся, и в мечтах теряется крепкое плечо. Огоньками светятся окна приоткрытые, от потока встречного бьется прядь волос. Ох, не зря осколками зеркало разбитого отражает в сумерках фонари откос. Вновь ответы краткие не сошлись с вопросами, и стоп-краном сорванным горькие слова. Мчит стальными рельсами, да стучит колесами пассажирский северный Воркута, Москва. Спасибо. Мы торопимся жить, только стоит ли так торопиться? Перейти бы на шаг, оглядеться вокруг не спеша. Не у всякой судьбы крылья, словно у сказочной птицы, могут выпасть две карты, где прикуп все должен решать. Мы торопимся жить, не жалея ни силы, ни времени, наугад выбирая дороги, друзей, имена. И неважно уже,
кто в седле, а кто рядом у стремени, как неважно убитому, чья в его смерти вина, мы торопимся жить, забывая о том, что не вечны, оставляя все лучшее, как говорят на потом. Пусть о нас говорят, что мы жили легко и беспечно в этом нынешнем мире, жестоком, циничном, пустом. Рождественская. Ты гадаешь по снам, с каждым разом точнее, глядишь, не мигая, в свой шар хрустальный. Погоди, даже воздух и тот коченеет. Оставь нам хотя бы немного тайны. Кружишь утром над заспанными городами, снимаешь обрезки небесных нитей. Ты же ангел, а ангелам нет оправданий, когда никому не нужен хранитель. В Новый год отправлять ему будешь открытку. Вложи свои страхи, как шпагу в ножны. Не проси любви, здесь и так с избытком. Проси забрать ненависть, если можно. Снег сойдет, и следа не найти. А может, то весна в сердечном половодье, свергая холод чувств, наводит вновь пути в ту сказку старую, где мы любовь находим. Там, где любовь, там смерти не бывать. Там Бог творит миры, там обретают крылья. Там шепчем мы обычные слова, и жизнь моя в твоих глазах раскрытых. Любовь твоя вернет меня к земле с небес. Не все же птицы и летать. Я не грешней вернусь и не святей, пока горит любви моей звезда. Нам, милый, небо хватит на двоих, не в клетке золоченой душам жить. Ты сам мне эти крылья сотворил, когда рвалась я в рай, а ты ко мне с вершин. Читать, если вы позволите, стихи самого Бориса. Можно, да, немножко? Да. Прежде чем ты постираешь, я для русских скажу. Вот кто не знает этого человека, да, вот кто не знает, это Нина Абрюскова, это из лучших поэм прозаиков и поэтов, и вот Анжелика. И вы посмотрите, какие они обе стильные, какие они красивые, какие они построенные гармонии. Понимаете? Поэтому мне очень хочется, чтобы не только поэм знали русские писать, но чтобы русские тоже, по крайней мере, вот это вот поколение, которое на смену классикам пришло, тоже запомнило. Я просто вот ей любуюсь, когда она выступает, понимаете, там все органика, она вся из себя такая, какая она есть. В ней есть ничего большого. Вот я очень Нина люблю и очень рада. Спасибо. Просто чувство правды. Абсолютно. Как я она рассказывала, я языка не знаю, в каких переводах рассказы стильные, поэзия стильная. Она еще и драма. Почитаю, да, стихотворение Бориса? Мне очень нравятся эти два стиха его. Тебе показалось, что можно на небо вступить, забраться с сугроба вон с той высоченной горы, а с крыш не дымы, а хоть узкие все же пути, как реки молочные, но повдоль все костры. Мы будем гостить у того, как их сосчитать, да мы сбились со счета давно. Уверен, мы где-то хлебнули лишка самогон, не чувствуем тела, и небо бежит из-под ног. А чтоб его, мне что нам так же жилось на земле, соседей среди ПТУшников, скучных свалык, когда по утрам хлопнешь дверью, совсем обнаглев, от чьей-то жены уходя, отрезая тылы. Она же, приткнувшись за дверью, сожмется в комок. Припомнил, мальчишка котенка домой я принес. В квартирке, как небо, высоко стоял потолок. Я трудно взбирался от страха на этот утес. Но мол костра, нам уже не страшна суета, скребущихся сплетен соседских, измены труха. Я правда не знаю, куда мы уходим, куда ведут нас созвездия. Рука твоя рядом, рука в руке, будто черпают вечности резные ковши. Из тех он болотит, за новым порталом в леске. И брызги летят, и гогочут страдальцы шиши, вокруг озираясь, все ищут кого-то в тоске. Подлинные стихи, они происходят именно из того, что так случилось с тобой, из правды жизни. Я думаю, что это хорошо знает поэт Александр Суворов. Саша, подожди секундочку. Ко мне пришла девушка, посмотрите на нее, пожалуйста. Это Татьяна Кононова. Она бросила работу.
стихи пишет чуть-чуть. Бросила работу, прибежала сюда, послушать мои стихи, о которых она никогда ничего не слышала. И принесла мне букет цветов. Ура! Ура! Читай долго, за меня тоже. Большая часть моей жизни прошла во втором тысячелетии, в прошлом тысячелетии. Вот я немножечко краешек третьего тысячелетия тоже захватил. Но вот я его еще не считаю своим тысячелетием. А прошлое тысячелетие я уже могу считать своим. Вот об этом стихи. Это называется «Мечтатели». Характеры у нас из чистой стали, энергия бунтует через край. Нам скучно топать по горизонтали, нам вертикаль до неба подавай. Нам не с руки тесниться у подножий, нас тянет к голубым снегам вершин, но только век случился непогожий, крутой, да не на наш святой аршин. Достала нас житейская отрава, и хоть любой из нас, как вождь умен, теряет душу, сорвалась держава с отвесной крутизны слепых времен, и не о чем мечтать в туманах быта, и смысла нет в корыстной суете, в кладовках века свалены, забыто маршруты к небывалой высоте. Но мы все те же, лезем, словно дети, слепящим льдам, возвышенную даль. Ведь если есть горизонталь на свете, должна на свете быть и вертикаль. Новый век забывает, о чем говорили в 20-м. Чем болели и чем ублажали сердца и тела, расписал он победы и беды по срокам и датам и подумал, что все остальное сгорело дотла. Да, сгорело, исчезло в дыму отпылавшей эпохи, да, ушло с мертвецами за вечную грань бытия. Но откуда взялись в новом веке ловцы и пройдохи, от которых ни старым, ни малым не стало житья? Там, в 20-м уже, сорняки втихаря прорастали, сквозь подзол, сквозь незримые трещины зла и добра. Там ржавели ажуры железобетона и стали. Там не верить и лгать, и читать между строк были все мастера. Между тем, говорили в 20-м не только о гнили, пропитавшей устои и душу великой страны, о любви и о вечности тоже всерьез говорили, и любовью, и верностью были умны и сильны. Новый век забывает, а мы забывать не умеем, и покуда живем на земле, будем вслух говорить, что не может великий народ быть вселенским злодеем, даже если ограбить его и вконец разорить. Не на что надеяться, через 300 лет в пыль и прах развеется наш недолгий след. Даже память ясная, что на всех одна, в те года прекрасные, будет не нужна. Все, что надо, сбудется, как мечтали мы. Многое забудется, канет в бездне тьмы. Даты на надгробиях вихри дней сотрут, на иных подобиях выстроится труд. По иным знамениям жизнь сплетет каркас, новым поколением будет не до нас. Память — тварь беспечная, веры светлой нет. Не клянитесь вечное, помолитесь вслед. Ощущение, увы, что непонятно и, пожалуй, странно. Когда так было в прошлом, далеко, век 19-й, хрустящая пороша, надлобный всхлип Невы, тумана студень, на набережных Денди и Невеже шальные кони
Пьяные купцы, орущая красотка, браво, браво. И мне она не по карману. Вот тебе, студент, вот негодяй, браво. Наглецы, но вы смеетесь и замерзшим птицам крошки бросаете, озябшую ладошкой, и чуть протяжно говорите вы. Надеюсь, подождете, я сейчас. А встречных гимназисток взгляды быстрых, а классной дамы статный монумент нам вслед глядит в лорнет, не осуждаю. Нет, я не брежу, это было с нами, в неведомом, забытом, далеко, 20 век увяз в базарном гамме, но с вами мне спокойно и легко. Вы не как все, совсем другая. Вы можете сказать мужчине, вы. Все, и вот. Видишь, цепляюсь языком. Путь мудреца был острый нож. Речь, клевета, молчание, ложь. И нет таинственней вины, чем путь по краю тишины. В белом фарфоре остывшего кофе наброски. Его ледол под язык. Утро выдалось хмурым. Снег не рисует на черном асфальте полоски. День не рисует спешащие в сером фигуры. Белые отзвуки глушат всю ржавость мотивов. Выкрашу волосы в медный, надену перчатки. Сердце колотится, и на душе сиротливо. В лицах, движениях, жестах зимы отпечатки. И в состоянии между зависли секунды. Осень ушла, а зима еще ищет дорогу. Я же, влюбленная в рыжую, вечная всюду. Буду к белесости дней привыкать понемногу. Тысячу лет за секунду. Привет. И я, будто старый колдун, поклоняюсь знакам планет. Найду для себя предсказания, а может страницы редких знаний, и ничто не нарушит наш уют. Добрыми строчками сказки, новый значок на куртку нашью, и новые истории станут снов куски. За 1000 лет впервые. Привет. Смехом сохраним не только нервы, в твоих глазах парад планет, ведь именно тобой оказался болен. Смешные страницы этой истории и иллюстрациями этот творческий плен. Спасибо тебе, но и сама твори. Звездами в ночи 1000 лет я передаю тебе послание. Привет. Впереди новый полет, и новое утро не значит последнее. Закрыв глаза, я снова в тебе, и звездами на небе новый секрет. Ведь там все просто и нет бед. Лучами на коже планеты твой портрет. Кто приводил нас в порядок, а кто в душе погромы устраивал. Искренний чистый взгляд бесцеремонно редок, но за него бороться с идеями странными я расстегивал медленно, чтобы один не остаться. А ты проклинала мыслимо и немыслимо, но я продолжал стараться, чтобы не состариться. Все временно, города и мы, солнце и небо, но сейчас мы бесконечны и в пределах пальцев. Ведь твое жгучее прикосновение целебно, но мне со своими мыслями не дотянуть до принца. Одним утром ты проснешься, и я буду запахом духов и цветком, что рядом с тобой на подушке останется. Жизнь напомнится тебе новым витком, но ведь она не заканчивается. Здравствуй, мой ангел-хранитель. Расскажи мне о том, что этажом выше. Все ли такие заботливые покровители? Спасибо, что от дождя проблем стал крышей. Расскажи о том, как любишь играть моей судьбой и с другими сплетать мозаикой. Даже фениксом не люблю от поражений сгорать. Подбираешь настроение хорошей музыкой. Расскажи, какими цветами ты жизнь рисуешь, и кому ты еще подаришь мои стихи. Расскажи, когда смущение стены разрушишь, и останется ли голос тихим. Пригласи к себе на чай, я покажу тебе истинную веру, любимые пряди, по которым скучаю, и ту же наивную лиру. Иногда мне кажется, что ты не наигрался и продолжаешь ставить эксперименты. На защиту любимых зубами вгрызаться, своими идеями создаю экстра моменты. Не забудь навестить его, он ведь, наверное, скучает. Расскажи, как-нибудь я ему сыграю. Новое утро рвется через меня отчаянно. Стать памятным все чаще перед тобой я маску срываю, чтобы узнать, чем верхний этаж от нашего отличается. Расскажи мне, ангел, что еще должно включиться,
чтобы обрести в ней счастье и покой, чтобы наблюдать города и части в окно. Ты не проспал? Это первая наша осень, моросит за окном лениво. По утрам оставляю просить на продрогших запястьях ивы. Это время, когда не спится, от того, что заблудшей мухой неуемная грусть таится по углам одиноких кухонь. Небо давит унылым фетром, желтый лист прямо в руки клонит. Если уж погибать под ветром, так хотя бы в твоих ладонях. На часах 1:30. За окном теплый дождь. На коленях свернулась кошка. Может, снится ей снова, и что ты не придешь, и что мне даже жаль немножко. С апельсином несладкий на столе стынет чай, и давно позабыта книжка. Фото вместо закладки, и сухой иван-чай, что когда-то дарил мальчишка. Раньше было сложнее наблюдать каждый раз, как тебя отбирает вечер. Я кому-то нужнее, кто уткнулся сейчас теплым носом в мое предплечье.